крещении Сергея Есенина, его известно, он читал с этого креста, то есть его не видно было. Так было здесь, и милиция уже где-то, когда начинались сумерки, это я был очевидцем, потому что я здесь с 68-го года, каждый год, к счастью, нахожусь. Вот до сегодняшнего дня пока не знаю, сколько еще судьба, да, отпустит, да. Здесь больше 100 человек всегда практически, вот в 70-е, 80-е, до 90-х годов. 80-х. А? Я с 80-х начал. Собиралось здесь. Вот все здесь в народе было. Ну, падение к поэзии, к сожалению, очень сильнейшее идет. На Кавказе издревле русский наш Парнас тянуло к незнакомым странам. И больше всех лишь ты, Кавказ, звенел загадочным туманом. Здесь Пушкин в чувственном огне слагал душой своей опальню. Не пой, красавица, при мне ты песен Грузии печальной. И Лермонтов тоску леча нам рассказал про Замата, как он за лошадь Казбича давал сестру за место Злата. За грусть и желчь в своем лице, кипенье желтых рек достоин, он, как поэт и офицер, был пулей друга успокоен. И Грибоедов здесь зарыт, как наша дань персидской хмари, в подножии большой горы он спит под плач Зурны и Тари. Ныне я в твою безгладь пришел, не ведая причины, родной ли прах здесь обрыдать или подсмотреть свой час кончины. Мне все равно, я полон дум о них ушедших и великих, их исцелял гортанный шум. Они бежали от врагов, и от друзей сюда бежали, чтоб только слышать звон шагов, да видеть с гор глухие дали. И я от тех же зол и бед бежал навек, простясь с богемой. За ней созрел во мне поэт с большой эпической темой. Мне мил стихов российский жар. Есть Маяковский, есть и Кроме, но он, их главный штаб-смоляр, поет о пробках мой сельпроме. И Клюев, ладожский дьячок, его стихи, как телогрейка, но я их вслух вчера прочел и в клетке сдохла канарейка. Других уж нечего считать, они под хладным солнцем зреют, бумаги даже замарать, и то, как надо, не умеют. Прости, Кавказ, что я о них тебе промолвил ненароком. Ты научи мой русский стих кизиловым струиться соком, чтоб, воротясь опять в Москву, я мог прекраснейшей поэмой забыть ненужную тоску и не дружить вовек с богемой. И чтоб одно
моей стране я мог твердить сейчас прощальный. Не пой, красавица, при мне, при песен Грузии печальной. Спасибо. Очень лирическое и красивое стихотворение. Выткался над озером алый свет зари. На бору со звонами плачут глухари. Плачет где-то Иволга, схоронясь в дупло. Только мне не плачется, на душе светло. Знаю, выйдешь вечером на кольцо дорог, сядем в копны свежие под соседний сток. Ты сама под ласками скинешь шелк фаты, унесу я пьяную до утра в кусты. И пускай со звонами плачут глухари, есть тоска веселая в валостях зари. Вот такого цвета. Собаки Качалова. Дай джим на счастье лапу мне. Такую лапу не видал я сроду. Давай с тобой полаем при луне на тихую бесшумную погоду. Дай джим на счастье лапу мне. Пожалуйста, голубчик, не вяжись. Пойми со мной хоть самое простое, ведь ты не знаешь, что такое жизнь. Не знаешь ты, что жить на свете стоит. Хозяин твой мил и знаменит, и у него гостей бывает в доме много, и каждый, улыбаясь, норовит тебя по шерсти бархатной потрогать. Ты по собачьи дьявольски красив, с такой милою, доверчивой приятцей, и никого ни капли не спросив, как пьяный друг ты лезешь целоваться. Мой милый Джим, среди твоих гостей так много всяких, не всяких было, но та, что всех безмолвней и грустней, сюда случайно вдруг не приходила. Она придет, даю тебе по руку, и без меня в ее уставить взгляд, ты за меня лизни ей нежно руку за все, в чем был и не был виноват. О Боже, Боже, это глубь, твой голубой живот, золотое солнышко, как пуп, глядит в каспийский рот. Крючками звезд свивая нить, ты ловишь нас и виршами бросаешь дни в глаза озерных глаз. Но в малый вентиль рыбаря не заплывает сон, не втащит неводом заря меня в твой тихий дом. Спустись на землю без портов, сбурли всю хлябь и водь, смолою кипящую восток пролей на нашу плоть, да опалят уста огня людскую страсть и стыд. Взнеси, как голубя, меня в твой синих рощах скит. Браво! Спасибо! Браво. Посвящается Сергею Александровичу Есенину. Утро тихое, осеннее, захотелось вдруг отчаянно в день рождения Есенина поделиться с ним печалями, но не выткался над озером стих корявый, стройной конницей разбежались вмиг поклонницы, услыхав мой бред березовый. С той поры, коль не умею я, заварив покрепче кофею, я не путаюсь с похмелья, мой Парнас с его Голгофою поменял стихи на прозу я. Нет ни клёна, ни тальяночки,
прихожу грустить над озером на Есенинской поляночке, а не встреченной смугляночкой. Грубым дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жалко бездомных собак. Эта прямая дорога меня привела в кабак. Что ж вы ругаетесь, дьяволы, или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окна, в сердце тоска и зной. Катится в солнце, измокнув, улица передо мной, а на улице мальчик сопливый, воздух поджаренный сух. Мальчик такой счастливый и ковыряет в носу. Ковыряй, ковыряй, мой милый, суй туда палец весь. Только вот с этой силой в душу свою не лезь. Я уж готов, я робкий. Глянь на бутылок рать, я собираю пробки, душу мою затыкать. Спасибо. Да, теперь решено без возврата. Я покинул родные края. Уж не будет листвой крылатой надо мною шуметь тополя. Старый дом мой давно сутулился, старый пес мой давно и сдох. На московских бревенчатых улицах помереть, знать, судил мне Бог. Я люблю этот город вязевый, пусть он обрюзг, он и пусть одрязг. Золотая дремотная Азия опочила на куполах. А когда ночью светит месяц, когда светит черт знает как, я иду головою свесись, переулков знакомый кабак. Шум и гам в этом логове жутком, но всю ночь напролет до зари я читаю стихи проституткам и с бандюгами жарю спирт. Сердце бьется все чаще и чаще, и уж я говорю не в попад. Я такой же, как вы, пропащий, мне уже не уйти назад. Старый дом мой давно сутулился, старый пес мой давно и сдох. На московских бревенчатых улицах помереть, знать, судил мне Бог. Поэта написано, Сергея Александровича Есенина. Ну, да. Мы с тобою нигде не встречались. Ты в деревне, я в городе рос. Между нами как кони промчались, но молились иконам берез. И теперь в половодье разрухи я с тобой люблю и молюсь, чтобы Господа сильные руки сберегли православную Русь, чтобы песня твоя золотая прозвенела над родиной вновь, и берез белокрылая стая мне вернула к России любовь, чтобы реки ее и покосы устояли под пламенем гроз, чтобы девичьи русые косы заструились, как кроны берез. Нас настигла волна ледохода, но молиться не перестав, пол России легло за свободу, чтобы увидели мы ледостав. Пол России легло за свободу, но свободными так и не став. Мы с тобою нигде не встречались. Ты в деревне, я в городе рос, но в сердцах наших с детства звучали колыбельные песни берез. Но в сердцах наших вечно звучать нам песни русских осин и берез. Не каждый умеет петь. Не каждый умеет петь. Не каждый умеет петь. Не каждому дано яблоком падать чужим ногам. Я есть самая великая исповедь, который исповедуется хули. Ган, я нарушу. Иду нечесанным, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственный осень.
Мне нравится. В потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Я только прячу, жму тогда руками своих волос качнувшийся пузырь. Как хорошо! Когда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождь, что весной зарифляет для меня. Они бы белыми пришли вам заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Бедные, бедные крестьяне, вы, наверное, стали некрасивыми. Все так же боитесь Бога. И болотных недр, если б вы понимали, что сын ваш в России самый лучший поэт. Вы за жизнь его сердцем не верили, когда по сыну он в лужах осенних макал. А теперь он ходит в цилиндре и лакированных башмаках, но живет в нем задор прежней вправки деревенского озорняка. Каждой корове с вывески мясной лавки он кланяется издалека, а встречает с извозчиком на площадь. Вспоминая запах навоза, с родных полей он готов нести хвост каждой лошади, как венчает плач. Я люблю родину. Я очень люблю родину. Хоть есть с ней грусть и побежать приятным я свиней, испачканной мордой, и в тишине ночной звенящий голос жал. Конечно, болен воспоминаниями детства. О прежних вечеров мне снится хмарь и сырь, как будто бы на корточке погреться присел наш клён. Перед костром зари, о, сколько я на нем яиц! Из гнезд вороньих карабкаясь по сучьям воровал. Все тот же он теперь, с верхушкой зеленой, по-прежнему крепкая кора. А ты, любимый, верный пегий пес, от старости ты стал визглист и слеп, и бродишь по двору, волоча вбивший хвост, забыв чутьем, где двери и где хлеб. О, как мне дороги все те проказы, когда у матери стену в краюху хлеба кусали мы с тобой ее по разу. Ни капельки друг другом не погребов, я все такой же, я сердцем все такой же, как васильки воржи. И тут в лице глаза, стиля стихов, золоченый рогож, мне хочется вам нежное сказать. Спокойной ночи, всем вам, спокойной ночи. Отзвенело по траве сумерек заликаться. В эту ночь мне хочется очень из окошка в луну обоссать. Синий свет. Свет такой синий, в эту синь даже умереть не жаль. Ну так что ж, что кажусь я циником, прицепившим к заднице фонарь. Старый, добрый, задержанный пегас, мне нужна твоя жалкая рысь. Я пришел, как суровый мастер, воспеть и прославить крыс. Башка моя, словно август, льется бурливых волос вином. Я хочу быть желтым парусом в ту страну,
Куда плывем? В ту страну, куда мы плывем! Спасибо. Ты жива еще, моя старушка? Жив и я. Привет тебе. Привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний, несказанный свет. Пишет мне, что ты, а я тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шишуне, и тебе в вечернем синем мраке часто видится одно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке саданул под сердце финский нож. И чего, родная, успокойся, это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропоится, чтоб тебя не видя умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежной возвратиться в низенький наш дом. Я приду, когда раскинет ветви по-весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что отмечталось, не волнуй того, что не сбылось. Слишком раннюю утрату и усталость испытать мне в жизни привелось. И молиться не учи меня, не надо. К старому возврата больше нет. Ты одна мне помощь и отрада, ты одна мне негасимый свет. Так забудь же про свою тревогу, не грусти так шибко обо мне, не ходи так часто на дорогу старомодной ветка шушеня. Славой овеянной, с горем повенчанной, что ты увидишь с петлей на мне? Русь уходящую, маму рычащую, Сердуня, не надо, сынок, погоди. Нет нам ответа, одни размышления, ивы плакучие, да березняк. Как же, Есенина, они тебя мучим, вешки как, на горячей стоят. Горе шагнуло в березы любимые, Русь содрогнулась от мерзости той, и только остались нам неповторимы строчки Есенина с грешной страны. Закружила листва золотая, в розоватой воде на пруду, словно бабочек легкая стая, замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, дорог сердцу желтеющий долг, ветер отрок во самые плечи заголил на березке подол. И в душе и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец, за калиткой смокшего сада прозвенит и замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слушала разумную плоть. Хорошо бы, как ветками вива, опрокинулся в розовость вод. Хорошо бы, настолько колыбаясь, мордой месяца сено жевать. Где ты? Где моя тихая радость? Все любя, ничего не желать. Русь ученых плодит, и поэтов у оки не впервой их рожать. Циолковский придумал ракету, а Есенин воспел свою мать. У России великой элиты не сочтешь, как лесов или вод. Рисовал циолковские орбиты, а Сережа берез хоровод. И не скрип допотопной кареты, увозившей романтиков вдаль. Константин слышал грохот ракеты, а Есенин кленовью печаль. Звезды гением сыпят приветы, возведя к ним задумчиво бровь. Циолковский следил за кометой, а Есенин лелеял любовь. Русь дала гениальных поэтов, не смогли при отчане отстать. Калужанину снилась планета, сорванцу русских девушек стать. Утром в женом закуте, где лосница рогожа в ряд, семерых ощенила, сука, рыжих семерых щеня. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом.
А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И как долго дрожала воды незамерзшей гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался месяц над хатой одним из ее щенков. В синий, увы, звонко глядела она скуля. А месяц был тонкий, да скрылся за холм. В полях и глухо, как от подачки, когда бросит ей конь смех. Покатились глаза собачьи золотыми звездами. Хотелось вспомнить поэта Олега Потоцкого, который много стихов посвятил творчеству Есенина. Надгробие лебяжье, все застелено, ковром цветов в Ваганьковском леске. Печальный армянин стихи Есенина читает на армянском языке. Сердца людские, лирикой ленивые, вливаются, как лунный сон, в меха. Есенина персидские мотивы в орнаменте армянского стиха. Поэзия не подначальна тлению, поэзия, как жизнь на волоске. И следом я свои стихи Есенина читаю на московском языке. В тот миг в мое стихотворение вклинилась трель соловья в березовом соку. То мне душа Есенина откликнулась в ответ на неподкупную строку. И тут я понял, голова садовая. Оттуда, с бликом солнца на виске, Есенин нам стихотворение новое читал на соловьином языке.